Всем привет, ребята, с вами снова Дана. Я хочу еще раз извиниться за то, что видео так долго не было. И сейчас у нас в этом видео снова будет эксперимент над слаймом. Да, потому что у меня нет идей. Ну, а еще потому что мой слайм вот этот начал немножко засыхать, и я попробую добавить в него пену для бритья, и мы посмотрим, что получится. Поехали. Итак, для начала давайте откроем вот этот слайм. Вот, как видите, он уже не очень хорошо тянется, но и цокать он стал похуже. Поэтому сейчас будем экспериментировать. Сейчас будем добавлять пену для бритья. После этого видео я буду отмывать свой стол от пятен. Да. Чтобы не запачкать стол, я постелила такую дощечку. Сейчас будем наливать пену. Я думаю, этого хватит. Мешка! Если честно, результат в этом слайме сразу же виден, потому что с ним стало легче играть. Он уже не такой густой, да, он стал помягче и стал лучше тянуться. И он, как вы слышите, стал лучше цокать. А я думаю, нам пора закончить, поэтому давайте положим в коробочку этот слайм. Итак, если вам понравилось это видео, то обязательно подпишись на мой канал, поставь лайк. И если хочешь не пропускать мои видео, то нажми на колокольчик. Да, всем пока. Поставь мне лайк, поставь, еще подпишись, если подписан, нажми на колокольчик. Поставь мне лайк, поставь. Спасибо за просмотр.